Всем привет! Как вы уже знаете, эпидемия коронавируса распространилась по всему миру, и почти все человечество осталось на домашнем режиме. Но остались те, кто вынужден бороться с хаосом, оставленной эпидемией, и подвергать свою жизнь опасности. Сегодня о них пойдет речь. Доктора Это те самые люди, которые находятся в самом центре событий, подвергаются наибольшему риску заражения. Все начинается с поездки на работу, они вынуждены ехать на общественном транспорте полным кашель живых людей или пересекать общественные места. Но если все-таки у него или у нее найдется личный транспорт, то вторым препятствием становится их работа, которая также является общественным местом, с одним отличием. Там больше всего больных. Каждый день они рискуют собой, чтобы спасти нас. Не это ли настоящий героизм? социальные службы. Эти а люди и их поступки не менее героические. Ведь каждый день, выходя на работу, они осознанно рискуют собой ради тех людей, которые не могут сами о себе позаботиться. Разъезжая по городу, они подвергаются большому риску, но при этом помогают другим ставаться здоровыми. Кассиры Казалось бы, что эта незаметная работа не имеет большого значения но эти люди постоянно подавляются риску, чтобы вы смогли купить продукты, находясь в полуметре от вас. Таксисты. Не у всех из нас найдется личный транспорт. А сейчас стало очень опасно ездить на общественном полном людей. Поэтому, чтобы вы смогли безопасно добраться до места своей работы, на помощь приходят они. Таксисты разъезжают по городу в искусственном здоровье для того, чтобы вы смогли заработать денег. мы. Находясь дома и смотря фильмы, читая книги, готовя или играя, мы уменьшаем риск заражения тех людей, которые каждый день рискуют собой ради нашего здоровья. Если сидишь на карантине, то ставь лайк и подписывайся на канал. Всем спасибо, всем пока.